Сегодня продолжение моего видео что-то. В общем, я же вчера говорила, что я собираюсь вести видео дневник, а то есть записывать каждый день из лета. И надеюсь, вам это понравится, ну или хотя бы один месяц точно. Сейчас я вырезала всякие штуки, и вот очень много барахла у меня закопилось. И чуть-чуть всего осталось. Сейчас я хочу заварить себе те же хлопья, которые мне купили вчера. Я люблю пшеничные. Это как бы хлопья из каши. Рассыпала чуть-чуть. В общем, вот такими хлопушками не выглядят. Также есть рисовые, семь злаков и гречневые. Но я пока больше люблю пшеные. Ставим чашку молока на... Я ставлю обычно на 2 минуты, чтобы она закипела. Засыпаем хлопья в тарелку, заливаем, ждем, накрываем крышкой, ждем 5 минут и готово. Они набухают, ну вот я взяла вот столько. Кстати, сегодня я, возможно, что-нибудь еще приготовлю. Я вообще засниму. Я буду снимать все, что я делаю вот, все дни. Но я не знаю, будет ли это интересно. Сейчас убираю вот верхнюю полку. Вот эту вот, вы видите, даже чужой тетрадок нашла. Такие шарики, они мягкие. И я решила э, немножечко вот эти вот шарики вырастить. И посмотрим, что будет. Буду выращивать пять шариков. Три прозрачных и два оранжевых, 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 если видно. поставлю это на окошко. У меня есть карточки с собаками, и это те породы, которые мне из этих карт понравились. Вот эти вот, это эти. Попий он. Прямо так и пишется. Потом... Вот это, что посередине, это скотч-терьер и это э, бигль. бигль. Ну, еще мне нравятся бордер колли и эти, э -э, английский кокер-спаниель. Вот. Я хочу их сейчас как поискать, просто посмотреть на них. Первый план я выполнила, а сразу посуду. Я буду сейчас есть. Мне вчера, я еще после своего концерта принесла такую шоколадку, за что ей спасибо. Огромное спасибо. И я нашла еще вот папа купил мне вот такое мороженое. И еще одно. Потому что Лиза мою скину. Шарики растут. Я мечтаю увидеть еще этих пришельки, так что видите вот эти вот кружочки. Вот он, допустим, вот между оранжевыми. Это шарики такие. А если так, их вообще не видно. Вообще прозрачный. а не смешивать. Вот он мой хорошенький. Выпустила погулять.

и вот поэтому какая вот она моя территория. Мне очень много животных. Особенно, э, не знаю, много зеленого, мало синего. Но белочек меньше всего. И сегодня садим. серый запах. В общем, я буду играть. Это у меня яйцо есть. Чирик. Чирик. Фамилия Юла. Оригинально. В общем, да. А я готовлю пиццу. А на сковороде я в этом. Э, в чем? В фартуке, короче. Мне надо сейчас все мыть. Мама, до сих пор в костях. Готовы и сейчас 23.44 и моя мама почти дома. О, Запах очень. Во я вам потом скажу, какая она вкусная или нет. Что я сделала. Я, во-первых, оставлю ссылку на видео, с которой я это делала. А потом чем я наполняла я мазала кетчупом, простым кетчупом и чили, но это не важно. Потом сосиски, огурец, сыр, помидор.